внутреннее название «Воображаемый диалог Марлен Дитрих и Патти Смит». Вот, в этой коллекции присутствуют две дивы, которые по характеру близки мне. И мне интересно было поработать над их или с их идеалами, да, и воплотить мое воображение, нет, или мое видение их харизмы и передать это все через одежду. И перенести это все через себя. В этот раз у нас натуральный макияж. Мы его так назвали «Макияж без макияжа». Вот. Спасибо Maybelline New York, который предоставляет косметику, которая на лице девушки становится невидимой. И есть ощущение и вообще присутствие природной красоты. Don't stop the music, just play that Philly sound. I love Maybelline New York. Music, just play that Philly sound.